и госпожа президент Литвы далее Гарбускайте, во многом благодаря вашей стране миллионы украинских граждан получили возможность ездить на автомобилях доступно. Мы, общественная организация Авто Евросила, сообщество украинцев, владельцев автомобилей на э, европейской регистрации, в большинстве на литовской, хотим обратиться к вам. Во-первых, хотим поблагодарить вас. Ваша страна, Литва, точно так же, как и Украина, была в тоталитарном лагере советских республик. Но получив независимость, ваша страна смогла обеспечить своих граждан возможностью владеть качественным автомобилем на любой бюджет, начиная от 500 евро. Благодаря вам украинцы увидели, что это возможно. Более того, ваше законодательство, международное законодательство, Стамбульская конвенция ратифицирована Украину и позволило нам украинцам использовать автомобили на литовской регистрации. И получить тем самым доступные европейские цены на автомобили. Хотим поблагодарить вас за то, что вы заботитесь о благополучии граждан вашей страны. И эта забота во многом, в частности, автомобили косвенно касается благополучия граждан Украины. Во-вторых, хотим сообщить вам: украинцы продолжают жить социальными э, стандартами тоталитарного прошлого, как минимум, в отношении доступных автомобилей и уровня экономической жизни. Для большинства украинцев автомобиль это роскошь, а не средство передвижения. Мы по-прежнему отрезаны от рынка качественных автомобилей. Э -э непомерными ограничительными пошлинами, которые привели к тому, что наши автомобили в Украине стоят в 4 раза дороже, чем аналогичные в Европе. Хотим сообщить вам, что десятки тысяч украинцев наладили тесные экономические связи с гражданами Литвы. Общий язык, дружелюбие литовцев, простые, понятные, прозрачные, доступные по стоимости процедуры растомаживания, регистрации автомобилей, огромное количество привезенных автомобилей со стран Европы в Литву позволило украинцам и литовцам взаимовыгодно сотрудничать, несмотря на законодательные барьеры в Украине. Уважаемый госпожа президент, наше сообщество «Автоевросила», которое объединило владельцев автомобилей на европейской регистрации, которых только по официальным данным насчитывается более миллиона, а по неофициальным более двух миллионов, поставило перед собой цель отменить нечеловеческие антисоциальные налоги на растомаживание автомобилей. Мы обращаемся к вам, как к стране Евросоюза, стратегическому партнеру Украину, другу который всегда протягивал украинцам руку помощи в тяжелой ситуации с просьбой обратить внимание руководства нашей страны Украины и руководства Евросоюза о недоступности в современной Европе, в которой приняли Украину, иметь непомерно высокие налоги на приобретение автомобилей, особенно в тяжелейшей экономической ситуации, в которой оказались граждане Украины, которую все чаще характеризуют как откровенную бедность. Причиной этой ситуации является лоббирование интересов ряда бизнес-групп, которые привыкли получать сверхприбыли на продаже автомобилей тех марок, которые они контролируют. Наше сообщество более нескольких лет пытается законодательно добиться принятия законов, которые приведут к европейским нормам и правилам приобретения автомобилей. На данном этапе мы имеем только затягивание процесса, бесконечную ложь в подконтрольных средствах массовой информации, в том числе. Об автомобилях Евросоюза. Угроза еще больше усиливает налоговое давление, политическое преследование. Если бы мы совместными усилиями, с общественной, э, общественной инициативой с нашей стороны, рекомендация по экономическим свободам и рынку, и рынку автомобилей с вашей стороны, рекомендации руководителей стран Евросоюза смогли привести налоговые, э, налоги автомобилей к европейскому уровню, это резко увеличивало бы. Торговые обороты между нашими странами подняло бы благополучие литовских и украинских граждан. Мы надеемся на ваше понимание и поддержку. Авто Евросила! Вместе! Сила!